Гутимор, ми дякуємо, що обрали перший музичний телеканал. Сьогодні протягом ефіру ми продовжуємо говорити про а, сімейне самоврядування і все ж таки з'ясовуємо хто в родині голова, а хто шия. І сьогодні ми вирішили запросити чудову сімейну пару, а ще й за сумітництвом колег по роботі Альона Вінецька та Сергій Большой на студії. Доброго вам ранку. ранно вас бачити завжди. А, ну, по перше, почнемо з того, що у вас творчому житті. Как в любой творческой семье у нас э, мы занимаемся своей работой, особенно сейчас в декабре мы ездим по концертам очень активно, готовимся снимать клипы, записываем песни, то есть делаем всю ту работу, которую делает обычный артист в преддверии нового сезона, то бишь в следующем в следующем году следующего года. До нового року, какие сюрпризы готовите? пока нет. Нет, наверное, в декабре артисты не готовят никаких таких серьезных сюрпризов, потому что это уже подведение итогов. В основном, конечно, концертный график, безусловно. Но с самого начала года уже вступаем сразу же в рабочий режим. А уже подтвердилась в новоречную ничь корпоративы? Да. вы не в Будете Да, мы последние, ну не то, что последние, на нашей практике, десятилетний мы, по-моему, один или, может быть, два раза не работали в новогоднюю ночь, потом не помню даже по какой причине. Не хотели, наверное. Я заразумела. А в вашей родине кто голова, а кто шея? <свят> Наше общество, в принципе, патриархальное. <свят> вот. И поэтому в нашей семье мы не изменяем традициям. Вот. Поэтому я считаю, может быть, наивно, может быть, что, наверное, все-таки я глава Ви головний. А якщо от а, така ситуація, наприклад, що іноді ну не будемо на вашому прикладі, а в принципі, от жінка намагається, ну така вже тенденція йде. Жінки там а, десь пробуваються у політиці, і жінки стають такими справжніми бізнес-вумен. Якщо жінка ну намагається бути все ж таки лідером у родині, а, як а, поводитись у чоловіку? Ну, справжньому чоловіку, що Та варто нормально, робити, єслі якщо... з'ясовувати стосунки, чи якось все ж таки єсліт на щормонічне. между мужчиной и женщиной, то это хорошо. Женщина такой же человек, имеет такие же права, она голосует, угу. уже немало. Ну, я считаю, что мужчина, конечно, будет до конца сопротивляться вот, и бороться за свое первое место, за свой пьедестал, конечно. потому что так мужчина устроен. Поэтому я вот женщинам не рекомендую очень активно занимать в семье какую-то такую главенствующую позицию, потому что это все ну, в большинстве случаев заканчивается разводами. Дайте хотя бы мужчине почувствовать себя главным. И женщина должна управлять ситуацией мудрее и, так сказать, из подтишка даже. Олена нещодавно нам розповідала, що відмовилася від м'яса взагалі-то. А ви страждаєте від цього чи ні? Хто готує в вашій родині і чи зважає вам те, що Олена не їсть тепер м'яса? Ви як чоловік, ну, вообще не мешает по одной простой причине, что в нашей семье еда не является культом ни в коем случае. Мы, конечно, кто вкусно поесть и я в том числе но тем не менее это не объект э -э не первопричина ради чего собственно стоит там как-то напрягаться или ссориться вот тем более находясь достаточно большое количество времени вне дома mm -hmm. а в разъездах мы имеем ресторанное питание где есть возможность заказывать э -э еду на любой вкус поэтому эта проблема у нас собственно не стоит вообще а что до снеданки мы часто запутываем, а вы встаете взагалі, то съедать? И если так, то что да, любите на снеданок? Да. Сережа регулярно завтракает. Вообще это у него обязательный вообще прием пищи с утра. И уже много-много лет он завтракает в одиночестве и готовит завтрак себе сам. Это 10 лет назад мы договорились как-то один раз, когда я очень сильно настаивала, чтобы мне почему-то готовили завтрак угу. по незнанию, по непониманию. Вот Мы договорились о том, что это кстати к вопросу о том, что вот женщина поступила мудро и убедила меня в том, что не совсем так, как я хочу. И вот 10 лет я уже не то, что готовлю и завтраку в одиночестве, просто я не требую этого, скажем отдаленно. Сьогодні в день сімейного самоврядування Альона Вінницька та Сергій Большой у нас у студії «Вутен Морген. І е, сьогодні більш приємніше і хотілося б все ж таки більше поговорити про вас не про як артистів, а все ж таки дізнатися про такі ну, великі дрібниці вашого все ж таки, сімейного життя. А дехто зірок любить е, розповідати про те, що ну не вистачає часу там на такі дрібнички, як сходити за продуктами, придбати, прибрати просто в хаті у себе, попрасувати чоловік. веку сурочку, або там, ну я не знаю, что есть такие древние. У вас едет сейчас? И, якщо так, кто все таки этим занимается? У нас, как и у всех артистов, естественно, не хватает времени на быт. Вот кое-что мы, естественно, же успеваем делать, потому что это было совсем бессмысленно тогда, если ты вообще ничего не можешь сделать. Но все вопросы решаются. Есть домработница, которая делает основную, как бы Работу. Да, Правильно, организация процесс. Рубашки гладить не да. надо, Сергей не носит рубашки. Ну, это, реп, господи, реп, да. меня счастье. Просто пронесло, да. как говорится. Так, ну, а такие речи, как друзья, там пиво, например, футбол, рок-н-ролл, это для кого больше в вашей родине? Ну, если говорить пиво, футбол, то, конечно, скорее это более мужская парафия. Вот, хотя я не являюсь особым футбольным поклонником, но все равно иногда мы собираемся с друзьями, или же я же езжу куда-то отдельно в кинг-спорт-бар для просмотра. Не всегда есть пиво, вот, но футбол есть практически всегда. Вот, поэтому тут что можно сказать? Обычные мужские радости. А это правда, что вы на вечерке какие куда вас запрошивают, ходите в Крыма? Да ну, дебильшим. А если дебил. не... а ну, так, че? Вообще нет, не всегда. Я просто зачастую, ну, там, бываю банально занят. То uh -huh. есть какой-то менеджерской работой, да, или чем-то там. Вот, поэтому иногда Лена ходит... Э, ну, мы не всегда вместе ходим, ну, это, это больше нормально. Ну, моя профессия, как бы, ходить на вечеринки. Вот, и я все чаще стала появляться действительно в последнее время одна. И многие меня спрашивают, как ты одна? А где Сергей, где Алексей? Как будто бы мы... вот, обязаны ходить все время втроем или вдвоем. Вот, так что, слава богу, уже привыкают к тому, что меня можно встретить одну где-то. Сергей, ну и так все ж таки, вот по человечему взяти молоток в руки, там, забыть, я не знаю, что из дома, прибыть, вкрутить. Чи так само запрошуєте когось для цього? А, ну, взагалі, будь-який мужчина, як мені здається, має мати подібні навики для експрес-якої-небудь штуки, ну не знаю. Конечно, хорошо, когда есть кто-то, кто может это сделать а, за тебя, но все равно... А, Вообще, да, это, странный это мужчина, который невозможно забить мост, 24 это... часа, да, чтобы кто-то дежурил. Поэтому навыки, ну, по идее, должен иметь каждый, хотя это не обязательно. Может, кто-то, в принципе, гвоздей молотка не любит, вот, uh -huh. и они не используют его. Ну, а поэтому... Об обрежи, там рук, я не знаю, из-за внешнего ну, по, помимо всего этого, повторюсь, любая работа руками, в моем случае, я являюсь музыкантом, да, это а, некая повышенная опасность травматизма, неважно, даже мелкого, да, который может повлиять на мою в том числе профессиональную деятельность. Поэтому я, в принципе, стараюсь ничего особого, особого такого руками не, не делать. Не напруживаться, я заразумела. Вы семейная пара уже с. Величезним стажем у вашій родині виглядаєте ви, ви причудово, і здається, що все спокійно і так завжди. А, але я розумію, що ну всі ми люди, так і от у вас в родині, якщо виникають якісь сварки, хто більш а, мудріший? Хто намагається першим залагодити якісь там конфлікти? Або хто розпочинає ці конфлікти першим? Як у вас? Не, чесно, скажіть, не скажіть. Ох, да, это, конечно, такая тема не для, ну скажем, не для всеобщего обсуждения, потому что это всегда очень глубоко лично. Ну, конечно, а же да, да, я могу знать, сказать. Ту вашей руды не мудрешь, Ну, все можно сказать, Ну, так? наверное, на данный момент я все-таки. Вот. Я думаю, mm -hmm. да, я как-то приобрела опыт с годами, наверное. И вот стала, во-первых, сама аккуратнее относиться к ссорам. Я терпеть не могу ссоры, и Сергей тоже. И считаю, что ссоры не приводят ни к чему хорошему. Наоборот, только накапливается негатив. Вот, и мы стараемся в последнее время избегать этого. Но с другой стороны, тоже невозможно все время молчать, потому mm -hmm. что есть моменты, когда нужно высказать что-то. Вот. И здесь вот очень важно просто уметь нормально относиться к критике, mm -hmm. вот, нормально ее воспринимать. Mm -hmm. Потому что не может быть в семье такого, что один главенствует и делает, что хочет, а второй просто сидит под плинтусом mm -hmm. и боится сказать слово. Помимо этого, всегда желательны превентивные меры, потому что действительно накапливается, накапливается. Применно, применно, не, не, ну, накапливается, там электрошок. накапливается электрошок, да. И надо какой-то иметь выход энергии, да, вот каждый по-разному. Я, например, там, хожу, например, в спортзал. Угу. Это есть определенно. Иногда позволяя себе играть в компьютерные игры, в шутеры, тоже своего рода в такой некий выхлоп. И когда конфликтная ситуация возникает, возможно, ты не такой агрессивный и лучше чувствуешь черту, дальше которой нельзя идти. И в любых отношениях мужчины и женщины они оба должны чувствовать черту, дальше которой нельзя пойти. А в нашем случае это еще Более uh, тонка грань, тому що ми помимо того, що дивляємося парою, Ми, ми що да ми що робота много місті, у нас є і діалоги. Я ну, сподіваюся, всякі що зараз під вашим впливом, все ж таки, я втримаюся, аби не зробити Вадиму Яришенко щось погане, тому що він пішов, залишив мене тут саму. І я, хоча мені приємно, мені а, більше було часу з вами поспілкуватися. І наостанок, все ж таки, про цей, ну я не знаю шоу-бізнес Альона, не можу не запитати твоє ставлення. Ти людина, яка. стояла у вытукив э, гурту Виагра И вот сейчас, э, все-таки, вся информация про то, что все, прекратил свое существование гурт. Как э, ты до чего ставишься? Но... Что это так, снова, знаешь, такой э, Я понимаю, да, это сейчас, как я это называю, субдня вот, mm -hmm. Виагра, mm -hmm. то есть главное блюдо. И сейчас все это обсуждают. И я, честно говоря, не знаю даже, что сказать по этому поводу, потому что, с одной стороны, все к этому и шло, потому что огромное количество смен Жил. девочек, да, и значит, это говорит о том, что не все хорошо там внутри, потому что такая текучка ничего хорошего как бы за собой не влечет. С другой стороны, у меня есть подозрение, что все-таки не заканчивается здесь Виагра, потому что Константин Меладзе, ну, мне почему-то кажется, что он не закроет этот проект. Ну так, спочатку он сказал, что все, припиняє свое існування, а потом после этого, мабуть, быть, уже і и сказал, ну я еще сберу один гурт. Знаете, сложно. Будет... Никто на самом деле, кроме него, не знает, mm -hmm. как, как это есть. Мы можем только просто предполагать. Это мое субъективное мнение. Я могу оказаться, конечно же, не права, потому что никакого отношения к Виагре не имею и не знаю, что сейчас там mm -hmm. происходит. Так, так. Я вам щиро дійсно щиро дякую, що ви прокинулися. Завітали до нас у студії Альона Вінницька, Сергій Большов студії Гутенморген. Сьогодні день сімейного самоврядування.